поедет, стреляй подло. Следует машинку, Татьяна 68, Елена. Да, ты мне говорят, поедет. Едем по Степану Разина в сторону Лермонтова. В сторону Мыза. Принял. Вот так, давай, пацаны, давай. Статья 51 Конституции Российской Федерации, знаете, о чем гласит? О чем? То, что имеет право не сидеть против самого себя, своих супруги, круг которых определен федеральным законом. То, что я вас не ознакомил, вот здесь вот роспись.